Меня зовут Ярхамов Ильнур, и с вами проект «Татары мира». Многотомная серия книг истории башкирских родов, которая рассказывает о якобы более 40 башкирских родов, по своей сути является растрату огромной суммы денег, лишь бы противопоставить одну часть жителей Республики Башкортостан другой части жителей республики. На издание книг ушло не меньше 100 миллионов рублей за счет благотворительного фонда «Урал». Более того, эти книги открыто, еще раз, противопоставляют не только татар и башкир внутри Республики Башкортостана. Эти книги также закладывают бомбу в добрососедские отношения между Татарстаном и Башкортостаном. Но мы задаемся вопросом, как так получилось, что такие баснословные деньги в 2010-х годах были потрачены на столь деструктивное, на столь разрушающее мир в отношениях двух народов. А вы понимаете, как тяжело в наше современное бушующее время сохранить мир? Так вот, на это дело по возведению стены между нами, татарами и башкирами, были потрачены деньги. Абсолютно во всех книгах этой многотомной серии на первых страницах есть хадис от имама Аль-Бухари. Каждый, кто называет себя сыном не своего отца, а зная его, обязательно совершает неверие, и каждый, кто причисляет себя к народу, которому он не принадлежит, пусть займет свое место в аду. Тяжелые слова, не правда ли? Жесткие, жестокие и грозные, но такой хадис есть, но как его понимать? Кстати говоря, ровно этот же хадис, например, используется анонимным YouTube-каналом Нурмухаммад Исмагилов. Сейчас этот канал уже переименован в Актуалити. Этот канал платно разгоняется, раскачивается. Авторы платят деньги за продвижение видеоматериалов, которые явно направлены против татар, которые оскорбляют татар. И в видеоматериале, который на самом деле представляет собой видеонарезку по забытой старой лекции булгариста Фаргата Нурдинова, также есть этот хадис от имама Аль-Бухари про то, что тот, кто причисляет себя к чужому народу, займет место в аду. Более того, этот политологический эксперимент, направленный в первую очередь против татар в виде анонимного YouTube-канала, связан с командой авторов истории башкирских родов. Да-да. Еще одной ниткой. В описании под видео этого анонимного YouTube-канала, где перевираются слова муфтия Нафиглы Аширова, есть ссылка на статью Салавата Хамидуллина. Эта статья называется «Как угроза раскола исламской уммы не особенно волнует устроителей Казанского форума». Главная мысль этого пасквиля в том, что якобы татарская этнократия, то есть власти Татарстана, приватизирует, видите ли, ислам. Смотрите, значит, анонимный YouTube-канал использует идентичный хадис, что и используют авторы многотомника о родах. Значит, тот же YouTube-канал ссылается на статью Салавата Хамидуллина. Все это совпадение? На самом деле складывается такое ощущение, что Хамидуллин Малевич ведет себя как какой-то маньяк, который в потаенных уголках своего сознания мечтает, чтобы его рассекретили, раскрыли, чтобы все козни против татар связывали именно с его именем, и никак иначе. Кстати, у муфтия Татарстана Камиля Самигуллина есть блестящее интеллектуальное разъяснение по поводу вот этого хадиса Аль-Бухари. Разберемся. Во-первых, хадис, что на анонимном YouTube-канале, что на страницах истории башкирских родов, изрядно искажен. Камиль Хазрат Самигуллин приводит в полном виде этот хадис. Цитируем его. Любой человек, который объявляет себя сыном не своего отца, зная, что на самом деле это не так, непременно отверг благо, данное ему, что является большим грехом. Что же касается заявляющего о своей принадлежности к тому племени, с людьми которого у него нет родственных связей, то пусть он приготовится занять свое место в огне. Муфти Камиль Хазрат Самигуллин разъясняет, что арабское слово «каум» переводится на русский язык и как племя, и как народ. При этом нужно понимать, что народ – это очень широкое понятие, а племя – это конкретное понятие, под которым подразумевают объединение людей, связанных с семейно-родовыми отношениями. Отсюда можно сделать вывод, что причислить себя к чужому племени – это грех, а безосновательное приобщение себя к целому народу является еще большим грехом. Хазрат обращает внимание, что этим хадисом обычно оправдываются те люди, кто считает, что в исламе нет нации. Ну а как же быть с таким сообщением в Коране, как, например,
«О люди, мы поистине сотворили вас из мужчин и женщин и сделали вас народами и племенами, чтобы вы познавали друг друга». Таким образом, рассуждает Муфтий, сам Всевышний создал нас в виде народов. Раз Всевышний дал добро на то, чтобы в мире были народы, значит, заявлять о своей национальной принадлежности к тому народу, к которому ты не имеешь родственного отношения, тоже будет означать сопротивление воле Всевышнего. Принято считать, мол, татары создали свою нацию, свой миллят относительно недавно. Но ведь во все времена арабы, например, назывались арабами, персы персами. Понятия народы, племена, нации существовали и во времена пророка, салейху вассалям. Для муфти очевидно, что ислам не против наций, народов и племен. Ислам не отчуждает людей от своих наций, но запрещает превосходство одной нации над другими, что по своей сути является национализмом. Превосходство в исламе может быть только по богобоязненности, и каждый народ может воспитать своих богобоязненных праведников. Камиль Хазрат Самигуллин также говорит, что накануне переписи среди татар становится актуальной тема о булгаризме. Тут наш муфти ссылается на отца-основателя татарской нации Шагабуддина Марджани и его ученика Мурада Рамзи, которые говорили о духовной преемственности Волжской Булгарии и Казанского ханства, и в то же время не стесняться этнонима татар. Наши деды и прадеды пролили много крови и пережили много страданий во имя нашей религии и нашего народа. Они не жалели ради этого своих жизней. Всевышний по своей мудрости сделал нас мусульманами и татарами, и мы не имеем права сопротивляться его воле. Вы теперь понимаете, насколько странно выглядит, что со страниц томов истории башкирских родов и на анонимном канале вдруг татарам заявляют, что они якобы предают своих предков, что якобы татарами быть стыдно. Так что, уважаемые татары, не сомневайтесь, спокойно записывайтесь, переписывайтесь с татарами. При переписи это не противоречит вашей религии. Но нас интересует другая очень важная личность, без которой, наверное, публикация этой серии многотомных книг, да и вообще работа организованного сообщества Салавата Хамидуллина Малевича была бы немыслимо. Мы говорим о бывшем первом президенте Республики Башкортостан, о том, кто выделил деньги из благотворительного фонда «Урал», о Муртазе Губайдуловиче Рахимове. Все тома книг также сопровождаются его обращением к читателям. У него есть такие замечательные слова. Давайте почитаем. Каждый народ по-своему уникален, и это делает уникальной в целом всю Россию на мировом пространстве. Зарубежные страны понимают, что различие и в то же время единство народов является основой могущества России, ее конкурентным преимуществом. Многие этому завидуют, некоторые целенаправленно стараются разрушить эти основы. Какие замечательные слова, не правда ли? И Муртаза Рахимов подписался под этими словами. А как эти замечательные и добрососедские для отношений между татарами и башкирами слова Муртазы Рахимова соотносятся, например, с такими опусами, которыми напичкан абсолютно каждый том серии «История башкирских родов». Например, не менее абсурдна тенденция приписывания казанским татарам клановой номенклатуры башкирского народа – Буржан, Юрматы, Мин, Гирей, Кыпчак. Казанские татары формировались в новое и новейшее время на этнической основе чувашей мусульман? Хорошо. Допустим, что Муртаза Губайдулович оплатил труд историкам и авторам, которые пообещали ему написать книгу, где были бы отражены особенности башкирского народа, особенности его происхождения. Но нет ведь, книга просто-таки дышит ненавистью и завистью к татарам. Авторы то и дело сообщают читателю, что представления татарских историков о самих татарах неверны, что вот сейчас башкирские авторы сообщат, как на самом деле происходили, образовывались татары. Современные же попытки научного сообщества Татарстана приписать казанским татарам клановую организацию являются политически ангажированными и представляют собой явление так называемого folk-history. В перспективе они обречены на полный провал и маргинализацию
так как не имеют оснований в источниках и встречают противоречия методологического характера. Согласитесь, что в этом опусе авторов башкирских родов так и сквозит неприятие татарской культуры, неприятие того, как объясняют историю происхождения татар, татарские историки. Слышится четкий диктат со стороны башкирских историков, как типа на самом деле надо понимать историю татар. И это мы все видим в той самой книге, где Муртаза Губайдулович призывает бережно относиться к особенностям народов России. А как вы понимаете, Муртаза Рахимов обращается к сохранению именно особенностей всех народов России, а не только отдельно конкретного башкирского народа. Более того, в книге и вовсе есть фальсификация исторических источников. Я вам ранее уже указывал, что, скажем, в книге о роде Ельдяк при цитировании исторического источника авторы книги упоминание татар просто заменили на упоминание башкир. Комментаторы попросили показать сам факт фальсификации исторического источника сектантами Салавата Малевича Хамидуллина. Показываю. Вот 23-я страница тома о роде Ельдяк. Калмыки были разбиты, а царевичи взяты в плен. Еще ранее, в 1633 году, полковой глава Черняков с 1380 служилыми людьми и башкирами ходил освобождать от калмыков Катайскую волость. А теперь страница самого исторического документа. С отписки тюменского воевода Ивана Милюкова туринскому воеводе Лукьяну Пултеву о походе уфимских служилых людей на калмыков и царевича Аблая. На этом примере, уважаемые зрители, среди которых есть и башкиры, вы видите следующее. Кто совершает неверие? Кто причисляет себя к народу, которому он не принадлежит? И кто должен занять свое место в аду? Однозначно получается, что смертный грех совершают Хамидуллин, Малевич и Муртаза Рахимов совместно с организованным ими сообществом, в которое входят вот эти вот люди. Думаю, вам и без моих разоблачений очевидно, что в книгах о башкирских родах есть откровенная ложь. Получается, Муртаза Губайдулович подписывается под эту ложь, подписывается под грубое стирание исторической памяти татар Башкортостана, подписывается под их ассимиляцию, подписывается под противопоставление татар башкирам. Муртазе Губайдуловичу сегодня 87 лет, солидный возраст, когда человек больше думает о вечных истинах и наблюдает свысока на вот эту вот каждодневную суету. Как он сейчас относится ко всей этой истории с культурным этноцидом татар в Башкортостане накануне переписи, да и вообще вот уже на протяжении нескольких десятилетий. 13 октября Муртаза Губайдулович дал интервью изданию «Пруфы», где высказался в том числе и о предстоящей переписи населения. Настоящих причин для реальных конфликтов с соседями, Татарстаном, у нас нет и не может быть. Я понимаю, что между политиками, учеными и интеллигенцией может вестись дискуссия и даже конкуренция. За умы и сердца людей всегда идет борьба, но она не должна разворачиваться в конфликтном ключе. Все должно быть спокойно и уважительно. Никто не имеет права, да и не может заставить кого-либо назваться, а главное представить себя представителем другого народа. Это выбор каждого человека, который никак не зависит от бумажек. Любая конфронтация по этому поводу – это очень плохо. С одной стороны, вроде как опять золотые слова сказал. Вы не находите? Много слов, что не нужно конфликтовать с Татарстаном, но с другой стороны, Муртаза Губайдулович вполне допускает конкуренцию между политиками, учеными и интеллигенцией. Так, а давайте-ка на время запомним вот этот вот посыл Рахимова, что политики, ученые, интеллигенты могут, в принципе, спорить между собой из-за переписи населения. Муртаза Рахимов в своем интервью также высказался о скандальном запрете спектакля о сожженной мусульманке Кисякбике Байрясовой. Если коротко, то запрет спектакля он называет безобразием. Он говорит, что нельзя запрещать народу вспоминать его историю, иначе это приведет к конфликту. Но давайте вспомним, как на самом деле выглядят аргументы сторонников запрета спектакля о сожженной мусульманке Байрясовой.
В частности, эти аргументы озвучил уфимский историк, член команды по башкиризации татар Башкортостана Рамиль Рахимов. Сначала не автомат стреляет, а история. Потом люди автоматы берут. В этом виноваты не люди, которые берут в руки автоматы, а виноваты артисты, ученые, которые сидят в кабинетах и пишут чепуху. То есть во всех конфликтах между сообществами людей виноваты именно историки. Стоп. А вот бывший президент Башкортостана говорит, то есть Муртаза Рахимов говорит, что у историков и у интеллигенции, я так понимаю, он имеет в виду татарских историков и татарскую интеллигенцию с одной стороны, и башкирских историков и башкирскую интеллигенцию с другой стороны. Так вот, значит, им между собой спорить можно. Вы представляете, какой это уровень двуличия, лжи царит среди элит Башкортостана? Значит, жителям Башкортостана вспоминать историю, как их некоторых предков сжигали за возвращение в ислам, нельзя. Причем эта история задокументирована, есть исторические источники. Вот это все, значит, жителям Башкортостана запрещается. А вот уже бодаться с Татарстаном, оскорблять своих соседей татар в республике, оскорблять их национальную память, их культуру, их знаменитых исторических деятелей, значит, в Башкортостане можно, разрешено? Какая-то удивительная схема получается. Башкирам в Башкортостане запрещается своя настоящая башкирская история, но башкирам в Башкортостане разрешается башкиризация татар, татарская история и татарского языка. Вы тоже слышите, да, насколько бредово звучит этот вопрос? Муртаза Губайдулович после незаконной приватизации нефтяных активов в Башкортостане получил немаленький кэш – несколько десятков миллиардов рублей. В самые лучшие года, когда серия «История башкирских родов» активнее всего разрабатывалась и издавалась, фонд «Урал» Муртазы Губайдуловича, например, в 2013 году тратил более 2 миллиардов 320 миллионов рублей, а в 2014 году 2 миллиардов 680 миллионов рублей. Да, это те самые года, когда доллар стоил каких-то 34 рубля. И вот представьте, что в этих миллиардах рублей Рахимова находятся десятки миллионов рублей, которые тратятся на обашкирование татар Башкортостана. Сейчас расходы фонда «Урал» ужались. В 2020 году потрачено всего лишь 256 миллионов рублей, в 2019 году 222 миллиона рублей. А что сегодня испытывают башкиры и простые жители Башкортостана? Учалинский район Башкортостана фактически лишается бесплатной медицины. Там закрываются последние 3 года, значит, морг, родильное отделение и отделение экстренной инсультной терапии, скорая станция и станция по переливанию крови. В поселке Шахтау Стерлитамакского района Башкортостана закрывается больничный пункт. В Прибельске Кармаскалинского района Башкортостана закрывается филиал районной больницы. А в Чекмагушевском районе закрыли роддом из-за якобы недостатка средств. То есть в Башкортостане стремительными темпами сокращается социальная и медицинская инфраструктура. Неужели нельзя было направить вот эти вот средства, десятки миллионов рублей, которые вылились в антитатарские книги и были названы как «История башкирских родов», где есть фальсификации, обман, на благое дело для башкир и вообще жителей Башкортостана? Муртаза Губайдулович, вы, наверное, считаете себя представителем элиты, и вам не интересны трудности жителей районов Башкортостана, но все же прислушайтесь к призыву. Вместо того, чтобы оплачивать тома лжи и раздора, помогите сиротам. В Башкортостане в списке детей-сирот и детей, оставшихся без попечения, по состоянию на 1 января 2021 года состоят более 7 тысяч человек. Из них старше 18 лет, у кого наступило право на обеспечение жильем, более 4,5 тысяч человек. Муртаза Губайдулович, посчитайте на досуге, скольким сотням сирот можно было бы помочь вместо тиражирования томов вот этих вот фальсификаций. Вместе с этим племянница Муртазы Рахимова, Рауфа Рахимова, испытывает сегодня давление со стороны властей Башкортостана на свое СМИ «Пруфы». Сюда же самая большая мечеть Уфы Ар-Рахим, которая
была названа в честь самого Муртазы Рахимова, которая должна была быть достроена за счет средств из фонда Урал, сегодня стоит долгостроем и все никак не может найти денег, чтобы строительство наконец завершилось. Видимо, Муртаза Губайдулович, исходя из того, кому вы доверили написать книги о башкирских родах, исходя из того, что вы сами подписались под эти книги, исходя из того, что со страниц этих книг на татар льются ложь и оскорбления, может, поэтому сейчас ваши родственники испытывают все напасти, а ваша мечеть не может достроиться? Я бывал в этом году в Уфе, разговаривал с уфимцами, обсуждал мечеть Ар-Рахим, спрашивал, что же мешает завершению строительства мечети. Все мне отвечали: бараката юк.